Как ты встретил полномасштабное вторгание? И На ППД 12 километров от границы, от Бачевска, контрольно-пропускного пункта. То есть все быстро это все началось, колонны начали быстро. Э, Нет, не так. Мы уже собрали консилиум э, в 2 часа ночи, посмотрели. То вы уже чекали вы точно Да, узнали, да, да. Мы, -то мы точно... уже даже колонны выстроили. Э, но у нас мотопехотный батальон был, у нас не было там большой техники какой-то там. У нас были БМП «Копейки». 73-м калибром, не двойки, которые в очереди бьют. Бардаки, бардемы. Вот. Но оно неэффективно для этой войны было. И как-то 2 часа ночи мы посмотрели Путина интервью. Ну и типа, что он вводит военное положение, и как бы уже были готовы. И потом уже у нас командир батальона был начальником гарнизона Сумского. То есть ему уже пограничники позвонили. Мы уже слышали залпы градов на нашу территорию. Командир погранцов позвонил, сказал, что все началось. Ну и выезжать мы уже начали выстраивать. Ну, колонны выстроились, и мы начали уже выезжать. Но так как-то получилось, что Киев-Москва трассу они перерезали. И то есть командир принял решение механизированную роту выдвинуть первой на прорыв на остановку противника колоннами. И выехало 11 БМП с десантным. И так получилось, что вернулось только 2 БМП. То есть там как раз на трассе был жесткий бой, мы как раз тоже выезжали за ними, за этой колонной. И так получилось, что я, комбат, зам комбата, штаба, нас как раз с моста начали обстреливать. У них были бтр 82А. Эффективные. Просто бардаки наши превращались в куски металла. Вот. У нас были первые потери. Я даже думаю, что первый педрозил, кто, ну, не считая погранцов, встретил полную масштабку и принял бой, это был именно наш батальон. Потому что в 10 минут 6, там, да, 5 часов пошел, 5 же, да, пошел, пошло наступление, и в 10 минут 6 мы уже приняли первый бой, уже пошли у нас первые потери бесповоротные были у нас убитыми. Вот. И так получилось, что мы вот с этого кольца русского, скажем так, прорывались в город Шостка. Вот. Ну и потом после Шостки мы уже были в Чернигове. То есть нас поставили на оборону города Чернигов.